О предательстве Лепса гудит вся страна. Предательство бывшая жена Григория Лепса назвала причину их развода. На днях бывшая супруга Григория Лепса отпраздновала свой день рождения. Стоит отметить, что за последний прожитый год она перенесла множество различного стресса. Дело в том, что распался их с Григорием брак, они смогли остаться в хороших отношениях и продолжить воспитывать общих детей. Однако поклонники не понимали, что все-таки случилось у супругов, ведь они так сильно друг друга любили. Сегодня Анна намекнула на причину разрыва. Так она написала, что за последний год она испытала множество боли, обид и предательства. Поклонники сразу же предположили, что все-таки Григорий виноват в их разводе, и дело не обошлось без измены. Напомним, что сразу после разрыва Анны и Григория появились разговоры по поводу того, что у артиста роман с телеведущей Юлией Барановской. Более того, Ксения Собчак как-то подтвердила эту информацию и подчеркивала, что парочка вместе уже какое-то время. Если верить в эти разговоры, то именно Юлия стала причиной разрыва отношений Лепса и его жены, сама Барановская отмалчивается по этому поводу. Тем временем певец неожиданно заговорил о завершении карьеры. Артист порадовался появлению новых молодых исполнителей, но признался, что ему самому уже пора на покой. Григорий Лепс доволен тем, что на российской эстраде зажигаются новые звезды, растет достойная смена для старшего поколения. Музыкант самокритично отзывается о себе и о коллегах-ровесниках. Музыка была довольно интересная, много новых имен, и это радует. Мы уже начинаем поднадоедать людям, признался знаменитый певец на премии «Жара Music Awards». На вопрос, с кем он может сделать интересный дуэт в ближайшем будущем, Лепс дал совершенно неожиданный ответ. «Лучше на пенсию», — с грустной улыбкой произнес 59-летний вокалист. Светский обозреватель Леван Тодо уверен, что Григорий в ближайшее время не уйдет со сцены. К Григорию Лепсу реальная популярность и узнаваемость пришли в зрелом возрасте, он к этому очень долго шел, и путь был очень тернистый. Я думаю, что он на лет 20 еще никуда не уйдет, это абсолютно топовый артист, который собирает в любом месте России полные залы, поделился светский обозреватель с известным интернет-порталом.